наш, помилуй нас. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смерти в смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смерти в смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Воскресение Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты бо еси Бог наш, разве Тебе иного не знаем? Имя Твое именуем, придите все верни, поклонимся святому Христову воскресению. Сибо прииди крестом радость всему миру, всегда благословящий Господа, поем воскресение Его, распятие Его претерпев, смертью смерть разруши. Воскресение Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты бо еси Бог наш, разве Тебе иного не знаем? Имя Твое именуем, приидите все верни, поклонимся святому Христову воскресению. Сибо прииди крестом радость всему миру, всегда благословящий Господа, поем воскресение Его, распятие Его претерпев, смертью смерть разруши. Воскресение Христово видевши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты бо еси Бог наш, разве Тебе иного не знаем? Имя Твое именуем, приидите все верни, поклонимся святому Христову воскресению. Сибо прииди крестом радость всему миру, всегда благословящий Господа, поем воскресение Его, распятие Его претерпев, смертью смерть разруши. Предварившее утро я же о Марии, и обретшее камень отвали над гроба, слышаху от ангела, во свете пресносущем сущего с мертвыми, что ищете яко человека? Видите гробные пелены, тыците, и миру проповедите, яко воста Господь, умертвивый смерть, яко есть Сын Бога, спасающего род человеческий. Аще его гроб снесшел еси бессмертне, но адову разрушил еси силу, и воскресл еси яко победитель. Христе Боже, жена мироносицам вещавый, радуйтеся, и твоим апостолам мир даруй, падшим подаяй воскресение. Во гробе плотски, во аде же с душею, яко бой к враи же с разбойником, и на престоле был еси Христе со Отцем и Духом, вся исполняй неописанный. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, яко живоносец, яко рая краснейший, воистину и чертога всякого царского показася светлейший. Христе, гроб Твой, источник нашего воскресения, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Вышнего освященное божественное селение, радуйся. Тобой бы дадися радость Богородица зовущим. Благословенна Ты в женах, еси всенепорочная владычица. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слово родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Господи, прими нашу молитву и воздеяние рук, как жертву вечернюю, благоухание приятное пред престолом благодати Твоей святой. И соедини нашу молитву молитвами с молитвами всех святых Твоих, молящихся Тебе на небе и на земле. Господи, услыши и исполни молитву всех молящихся о нас во благо нам. Любящий наш Отец Небесный, ради голгофских страданий и пролитой крови Сына Твоего Единородного Иисуса Христа за нас грешных, прими нашу молитву о всех заповедавших нам молиться о них. Спаси их, Господи, и помилуй. И мы молимся о незаповедавших. Коснись их сердец, обрати их к покаянию. Говори, Господи, Владыка, слушают и дослышат Тебя, рабы, голос Твой. Аминь. Христос воскресе, братья. Воистину воскресе Христос. Аминь. Воистину воскресе. Воистину воскресе. Воистину воскресе.